28-летний молодой человек, рабочий одной нижнекамской организации, погиб при проведении земляных работ у птицефабрики. По предварительным данным, при демонтаже и прокладке канализационного коллектора обвалился грунт. В результате мужчина упал в траншею, его завалило землей, и от полученных травм он скончался на месте. В настоящее время назначена судебно-медицинская экспертиза, также проводятся другие необходимые мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. В ходе проверки будет дана юридическая оценка действиям должностных лиц, ответственных за безопасность на данном производстве. В настоящее время решается вопрос о возбуждении уголовного дела.